подразделения сможет дать, сможет дать информацию. Но э, я начну э, с примера не херстонского и не украинского. Когда один э, мой знакомый, коллега, посетил в одном э, э, населенном пункте. Вот мы любим как-то нас с Америкой сами. Мне, честно говоря, не нравятся примеры. Вот, когда вот так вот. Но, но, тем не менее, приведу э, его такое сравнение. Город по населению примерно такой же, как город Херсон, чуть-чуть больше, вот, в котором в муниципальных службах, в управлении экономики работает там, 35 человек. Они занимаются различными сферами экономики. Из этих 35 человек 15 занимаются информированием, информированием населения, а чем же занимается само это управление. И, понятно, получает довольно большой объем информации, население, ну, четко представляет что как минимум там ребята не бездействуют, потому что, ну, не секрет, можно работать на рубль, а рассказать на 100, какие молодцы. И в этом, кроме минусов, ну, есть и определенные плюсы, то есть это, ну, как бы достижение определенной прозрачности. У нас же только лишь... Управление образования Херсонского городского совета в своей структуре имеет специалиста, который, кроме всего остального, основных функций по данной области, также функциональных обязанностей специалист имеет обязанности, повторюсь, вести сайт управления информационной и поддерживать информационные связи со средствами массовой информации организованным брифинги Ну и прочие моменты Все прочие структуры Ну как бы пытаются это делать Можно задать вопрос э, Херсон уникальный в этом э, Такая картина Она типична только для Херсона Или для других городов Нет, к сожалению, великому сожалению Это аналогично и для э, других территорий Для других городов Потому что э, типовое положение и типовая структура органов местного самоуправления она предусматривает какой-то небольшой отделчик или управление, которое попытается а, организовать а, освещение деятельности органов власти местного там скажем органа местного самоуправления а, попытается а, время от времени организовать по каким-то важным вопросам брифинги пресс-конференции и так далее пытается сопровождать э, ленту новостей или э, какой-то интернет-ресурс. Но кроме всего, это же управление должно как-то заниматься взаимодействием с политическими партиями, с общественными организациями, с религиозными.